день, уважаемые зрители! Меня зовут Константин Малиновский, и сегодня мы с вами поговорим на такую тему, как воспаление бронхов или бронхит. К сожалению, сейчас очень много существует вирусов, которые атакуют бронхолегочную систему, и как осложнение после перенесенной инфекции является развитие хронического бронхита. Итак, как же максимально помочь себе, своим родным, реабилитироваться после сложной атаки вирусной инфекции? Современная фармация предлагает нам большое количество препаратов, но, к сожалению, у них есть побочные эффекты. Все они в той или иной степени токсичны для нашего организма. Соответственно, воздействуют пагубно на печень, на поджелудочную железу, на эндокринную систему, и, соответственно, идет вторичное снижение иммунитета. В итоге, вроде бы мы и выздоравливаем после перенесенной вирусной инфекции, но спустя 3-4 недели происходит новая атака другого вируса, и мы повторно с вами заболеваем. Итак, что же нам предлагает природа? А природа нам предлагает растение, которое обладает мощнейшими многообразными действиями. Что нам нужно при лечении бронхита? Первое – это хорошее настроение, то есть вера в выздоровление, это 50% успеха. Второе – это мощный противовоспалительный эффект. Третье – это разжижение и выведение скопившейся густой мокроты. Это хорошая работа печени для инактивации токсинов. Это хорошая работа почек для выведения продуктов жизнедеятельности вирусов, продуктов обмена, которые формируются в результате лечения, которые обладают токсической нагрузкой на организм, то есть стимуляция работы почек. И, конечно же, хорошая перистальтика, то есть чтобы максимально происходила детоксикация организма. Вот этими всеми свойствами обладает корень солодки. То есть, принимая его в определенных концентрациях, вы получаете системный общий эффект на все подструктуры всего заболевания. То есть получается комплексный эффект, который находится в одном растении. Итак, как заваривать корень солодки? Вы берете чайную ложку мелко измельченного корня солодки, все это заливается 1 стаканом кипятка, настаивается 1,5-2 часа. После этого вы процеживаете, и вот этот полный стакан вы выпиваете в течение дня. В принципе, деление идет на 3-4 приема. Все настои принимаются натощак за 40-50 минут до еды. Какая длительность приема? Все зависит индивидуально от организма, от тяжести течения основного заболевания. В принципе, где-то от 7 до 14 дней. И, конечно же, принимать тот же корень солодки необходимо строго по назначению специалиста. Бесконтрольный прием может тоже привести к плохим последствиям. На этом наше видео подходит к концу. Если информация была полезна, ставьте лайк и подписывайтесь на канал. Всего доброго!